Звенит звонок, начинается урок. Сегодня 4 июня. Отмечали древние славяне праздник Ярила Мокрый. Вся вода на земле считалась в этот день волшебной и целебной. Умывались девушки росой, а волхвы собирали до рассвета росу на целый год. 4 июня отмечали Троян, три бога в день. Это праздник конца весны и начала лета. На смену Яриле приходит тресветлый дождь-бог. Верили, что черного змея, Василиска, победил воитель Троян. Прославляли Сварога, Велеса, Перуна, верили, что эти три верховных бога соединились в боге Трояне или Сварожьем Триглаве, чтобы освободить всех людей от зла и тьмы. Поминали ушедших предков в этот день, проводили в этот день обряд для юношей посвящения в воины и устраивали пир в поле. После этого проводили игрища и пляски. 4 июня называли еще наши предки Соловьиным днем. Соловьи поют, а земля отдыхает. Не сеяли, не пахали, чтоб поля не засорились, васильки не уродились. Называли этот день еще и Васильковым. В разные времена и в разных странах любили васильки. В Древней Греции считали василек символом исцеления и защиты. В Европе – символом надежды и верности. У древних славян васильки – это символ весны, возрождения и мудрости. Называли василек цветком волхвов, мудрых старцев. Было еще одно имя у василька – Волошка, в честь бога Волха, живущего на дне реки Волхов, мифического человека-змеи, сына Велеса. Верили, что Волошка, василек, может служить оберегом, дающим знания. Юноши дарили букет васильков своей девушке в знак преданности и верности, а девушки украшали свою голову васильковыми венками. Называли василек по-разному: синецветка, переполох, синюха, синюшник, звонная трава, бобыльник, лоскутница. Лепестками василька красили яйца на Пасху в яркий бирюзовый цвет. С давних времен наши предки василек использовали при засолке овощей и приготовлении мясных блюд. Цветок и листья растения ценили как пряность за мягкий лимонный привкус. Васильки бывают разного цвета. Самые известные – это синие. Бывают белые, голубые, желтые, розовые, фиолетовые, красные и бордовые. Вот такой сегодня волшебный день. Звенит звонок, закончился урок.